Всем привет, с вами Донар. И сегодня я вам покажу, как сделать камин. Для этого нам понадобится вот этот блок. Еще нам понадобится каменная, каменные прутья. И, конечно же, нам понадобится кирпичная плита. Да. Что же мы делаем? У меня просто не было кирпичных блоков. Но так кирпичная плита все-таки нужна будет тут. Да. Сначала делаем вот так вот. Потом, конечно же, поджигаем, но это не из ресурсов. А зажигалка тут. Ладно. Вот, поджигаем. Да? Вот простой огонек делаем. Потом делаем вот так вот. Вот так вот. Как бы еще на один блок выше. А потом мы делаем, конечно же, сзади вот так вот. Для красоты можно вот так вот сделать. Да, можно вот так вот сделать для красоты. Я хочу сделать его вот так вот. Да. А потом вот так вот. И все, как бы готово. И вот как бы такая вот получилась крутая у нас печка. Ладно. Как вы видите, вот так у нас получилось. Вот так вот. Вот, все. Вот так вот у нас получилось. И сейчас мы будем делать вот этот шкафчик прикольный, в котором очень мало места. Спрятаться можно, да. И что ж, для этого нам понадобится, конечно же, люк деревянный. Для этого нам понадобится обычный блок, любой. Нам, конечно же, понадобится сам сундук. И все, да. Что ж мы делаем? Берем люк, да, деревянный люк. Ставим его. Главное, чтобы блок можно было поставить тут. Видите, тут нельзя поставить блок. Значит, мы вот так вот делаем. Тут можно поставить блок. Нельзя. Надо сделать так, чтобы одновременно и стояло, и блок можно было поставить. Так. Нет, нельзя. Давайте попробуем, кстати, вот так вот. Да блин. Вот так вот. Да блин. В общем, надо как-то сделать вот так вот. Вот этот вот получился. Блин. Вот что я парюсь, тут можно. Делаем такое, чтобы тут можно было. Нет. Вот, все. И уже можно убирать это после данного эксперимента. Что мы делаем? Мы ставим, конечно же, обычный блок. Вот все, обычный блок. Потом еще один обычный блок. Потом делаем вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. То есть делаем. И у нас получается уже типа наподобие шкафа. Да, кстати, еще, ребят, забыла вам сказать, извините, пожалуйста, нам еще нужна вот такая дверька. То есть убираем вот эти блоки лишние. И у нас, конечно же, получается такая уже стенка, на которую вот так вот можно спрятаться. Потом делаем вот так вот, как бы дверями. И главное поставить все правильно. Вот, все. И чтобы тут можно было спрятаться, мы вот тут вот так вот сделаем. И когда вы заходите, типа от кого-то спрятаться можно. Конечно, если вот это вот, то вы можете, например, в доме так поставить, чтобы сзади шкафа нельзя было
зайти. Ну и что ж, а я бы вам хотел бы сказать, чтобы вы поставили лайкосик, подписались на канал. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. С вами был Донарп.